морозище, мороз. Ты не тронь мои заплатки, не кусай меня за пятки. Злой морозище, мороз, ты емелю не морозь, ты емелю не морозь. Гришка, ты дом затянула? Да, придется, сейчас придется прорубь рубить. Так, ага, так, придется прорубь рубить. Так, сейчас. Коромыслом. Так, вот здесь. И... Батюшки! Это что это за житель такой, а? Это же щука! Тебя-то мне, голубушка, и надо. Почистит тебя матушка, пожарить на сковородке. Нет, ты что ж? Мы с матушкой дома голодные оба. У нас дома есть нечего. А ты не врешь, щука, не обманываешь? Проси, что хочешь. Все сбудется. Так что я хочу? А вот хочу, чтобы вот эти ведры сами в избу шли. Будь по-твоему, повторяй за мной, по щучьему велению, по моему прошению. Ступайте ведра в избу сами. Интересно, по щучьему велению, по моему прошению. А ну-ка, ведры, а ну-ка, ступайте в избу сами. Ух ты! Смотри-ка, и в самом деле иду. Вот это чудо! Ай-яй! Ну, спасибо тебе, щука, не обманула. Ну, ладно. Иди, плавай себе на здоровье. И давай, вот так. Плавай, плавай. Подожди, щука. Дай я тебя на прощание поцелую. Давай поцелую. Ой. Не забудь волшебного слова, по щучьему велению, по моему прошению. Не забуду, щука! Спасибо тебе, удружила. Смотри-ка, иду, так? Ну надо, да? Вот это. Ой, батюшки, ой, ведра словно поднялись, они по снегу идут. Уж не причудилось ли это мне, примерещилось? Нет, матушка, не причудилась и не примерещилась. Ведра и взаправду живыми сделались. Я слово чудесное от щуки получил. Теперь вся наша жизнь переменится. Уж не рехнулся ли ты, Емелюшка? Нет, матушка, не рехнулся. А хочешь, проверим? Чего? Ну вот, хочешь взамен вот этого тряпья одежду новую? Ой, хорошо бы, сынок. Так, сейчас. Хорошо бы. Ой. По щучьему велению, по моему прошению. Явись-ка сюда, обнова! Шуба! Лисья! Да. Так, одета. Ой, матушка, о! Шуба-то лисья. Лисья, матушка! Красота какая.
полушалок тебе не хватает. Хорошо бы, сынок. Ой. По щучьему велению, по моему прошению. Явись-ка сюда, полушалок шелковый. О, матушка, какая ты Сам красивая. что ж так в лохмотьях останешься? Да ладно, я уж после принаряжусь. А мне сейчас засветло в лес за дровами съездить надо. Съездить? Да. О, у нас царь-батюшка последнюю лошаденку отобрал. Как ты съездишь? А на что нам лошадь, матушка? По щучьему велению, по моему прошению. А ну-ка, сани, явитесь-ка сюда сами. Стой, сани! Ой. Вот так чудо. Свет. О, Так, по щучьему велению. А ну-ка, сани, ступайте в лес сами. Ну-ка, ну-ка. Матушка, берегись! Вот так сами едут сами без коня. Едут сами, вот так сани без коня везут меня. Ой, сани, приехали! Сейчас будем играть. Чё будем Ой, Мужик в лес приехал, спасайся, кто может. Мишка, братишка, ты чего меня боишься? А как же мне тебя не бояться? Ты ж меня убьешь, а шкуру мою себе на шубу возьмешь. Да нет, я тебя убивать не буду, не бойся. Я теперь всех зверей жалею. Это почему? А потому что щука мой лучший друг. А, правда? Ну тогда, коль давай знакомиться. Меня зовут Емеля. А я Михаил Иванович Топтыгин. Здравствуй, Михаил Иванович Топтыгин. Здорово, Емеля! Ой, осторожно! Ну ты что, ты же меня чуть не поломал. Извини, Емель, я не невзначай. Ну ладно. Ну, значит так. Как вы живете? приехал. Ой. Лисичка, а ты чего меня боишься? Ну как же мне тебя не бояться? Ты ведь меня убьешь, а хвостик мой себе на воротник возьмешь. Ну вот, заладили, убьешь. Выходи, не бойся. Я буду с тобой дружбу водить. А ты не хитришь, Емеля? Не обманываешь? Да разве такую, как ты, обманешь, а? Выходи. Емеля. Лизавета Патрикевна. Ну, здравствуй, Елизавета Патрикевна. Ой. Зайчишка, а ну-ка выходи, чего меня боишься-то? А как же мне тебя не бояться? Ты ж меня убьешь, а шкуру мою себе на шапку возьмешь. Заладили, убьешь. Выходи. Я теперь всех зверей жалею. Ага. Выходи, будем знакомиться. Емеля! А я косоглаз Длинноухович Сверкай Пяткин. Ну ладно,
Ну что, зверята, рассказывайте, как вам тут живется. Плохо, Емеля. Почему так? Даем. Очень голодно. Голодаете? Ну, раз так, сейчас я вас всех угощу на славу. А ну-ка, заказывайте, кто чего хочет. Эх, мне бы метку липового. А мне бы молочка с пенками. А мне качан капустки. Капустки? Все будет. По щучьему велению, по моему прошению. Явитесь-ка сюда меда колода, молока жбан и капустки качан. Налетай, ребята! Подождите, ребята, куда вы? Уж отдаст, кто царевну Несмеяну рассмешит, потешит, за того и царь замуж отдаст. Это что за чучело? А где чучело? Кто чучело? Ты чучело, а кто ж? Это я-то чучело. Дурак. Ой, где дурак, кто дурак, где дурак? Да ты дурак, а то кто же? Я не дурак, я Емеля. А я не чучело, я царский глашатый. Ну ладно, ладно. А Да. ты чего, подожди, ты чего кричишь-то? Вон зверей пугаешь. Да я же царский приказ несу. Царский? Да. Ну-ка, ну-ка. То царевну Неспияну рассмешит, потешит, за того ее царь замуж отдаст, во дворце жить, поживать будет. Да небось нет дураков, чтоб царских дочек-то смешить. А? А царь прикажет, дураки найдутся. Ну ладно, иди ступай своей дорогой, а мне некогда. Мне дрова рубить надо. Так, Ему да. по щучьему велению, по моему прошению, а ну-ка дрова рубите сами и укладывайтесь в сани. Ой. Ну-ка рубитесь. Ой. Свят. Все, стоп. Да как это у тебя получается-то, а? Так, хватит. А я слово такое знаю. Чего не захочу, все сбудется. Врешь! Кто это врешь? Да ты врешь! А то кто же? А ну-ка заказывай, что хочешь. Что хочешь. А вот хочу, чтоб сосна розами алыми зацвела. Сосна розами зацвела? Ай да! Ладно, будь по-твоему. По щучьему велению, по моему прошению. А ну-ка, сосна, зацветай-ка розами алыми. Пожалуйста. Емеля, тебя-то как раз мне и надобно. Зачем? Как зачем? Приказываю тебе за мной ступай. Куда ступать? Как? Во дворец царевну Несмеяну смешить. А зачем смешить? Дураков нет, царских дочек Да смешить. если ты царевну Несмеяну рассмешишь, потешишь, так царь тебе ее в жены отдаст. Во дворце жить, поживать станешь. Да не желаю, не люблю я царей да дочек царских смешить. Ну, если ты, Емеля, добром не пойдешь, я тебя силой возьму. Некогда, мне дрова надо отвезти. Фу. А ты надоел мне, царский глашатый. По щучьему велению, по моему прошению. А ну-ка, царский глашатый, прирастай местом к месту.
Вот так вот. А вы, Сани, ступайте домой сами. Царской дочери есть не дают. Мамка! Мамка! Батюшки, ну чего? Чего ты, царевна, плачешь? Ну чего убиваешься-то так, а? Есть хочу. С утра есть не дают. Ой. Подождите. Не плачь, подожди. Ой. Вот, царевна, гусь белокрылый, яблоками да черносливами начиненный, вкусно-то как. Ешь, а? А я боюсь гуся. Он кусается. А что это он кусается-то? Он же не живой, а жареный. А хоть и жареный, все равно кусается. Так, подожди, тихонечко. Мамка, ну чего там? Ой, тихо. Ой, а вот, царевна, пирожки с пылу, жару ешь, а? С чем пироги? С чем? Есть с картошкой, есть с капустой. С этим не хочу. А с чем же ты, царевна, хочешь? А вот я хочу пирогов с лягушками. С лягушками. С лягушками. Да где это было видно, А что ты... я Да хочу что это такое, пирогов не хочет, чего она лягушками. хочет это? Ой. Хочу пирогов. Тихо. Вот, царевна. О, глянь, мороженое. Так во рту и тает, так и тает, а? А я ведь не хочу белого мороженого. А Я как? хочу черного мороженого. Да из чего я черное мороженое-то сделаю? Из дегтю. Да где это видно было, чтобы мороженое было из дегтю? А ну где это видно-то было? А? Что стоишь с мороженым вообще? А чё? Ой, царевна, ты посмотри-ка, по полу-то ручейки и реченьки так разливаются. Где это? А дай-ка я тебе под глазки ведрышки поставлю. Ведрышки. Смотри-ка, Да. под правый глаз золотое Золотое. ведрышко, под левый серебряно. Серебряно. Ну, давай, плачь. Умница. Царь-батюшка идет, а снизу и вокалит. Так, мамка, сказывай, сколько нынче царевна Смеяна слез наплакала. Сейчас, царь-батюшка, ну-ка. Золотое ведрышко, полным-полно. Ой, а серебряный-то аккурат до половины наплакано. Да? Ага. Дочка, стало быть, ты правым глазом плачешь шибче, чем левым? А вот и не шибче, обоими одинаково. Так ведь у
мамка сказала, что правым шепча. Не шибче поведено. Ну что он с ней будешь делать? Опять заревела. Эй, холопы! Известили мой царский указ? Дескать, кто царевне Смеяну рассмешит, потешит, за того она замуж пойдет и во дворце жить, поживать станет. Возвестили, царь-батюшка! Как не возвестить? Пришел кто? Пришел царь-батюшка! Как не прийти? Ну, зовите первого. Первый жених царю! А? Первый жених царю! Первый жених к царю. Это мой заморский обезьян. Его фамилия обезьяний Муки. Он приезжает сюда из дальних стран, чтобы показывать различные штуки. Муки, покажи, как нищенка ходил с умой. Не смешно. Не смешно? Покажи, как пьяница ходил домой. Не смешно. Опять не смешно? Покажи, как конь ретивый скачет. Не смешно. Покажи, как девочка капризный плачет. Царскую дочь передразнивать? Да как ты смеешь? Плохая обезьяна, нехороший Муки, царскую дочку передразнивать. На-ка посажу, повешу. Вон! Вон из моста, вон! О, дома ли? Зовите второго жениха. Второй жених царю! Второй жених царю! Второй жених к царю. Эй, холопы, кто из вас африканскому языку обучен? Я, царь-батюшка, немного по-африкански болтать могу. Ишь ты прыткая какая. А ну-ка скажи, что вот этот жених сказывал. Он сказывал, что его птичка заморская на все вопросы человечьим языком ответ дает. Человечьим? Пойду-ка сам проспрашиваю. Давай, царь-батюшка. Человечьим языком ответ дает. Ну-ка, птичка-невеличка, скажи, как тебя звать? Попугай Попка! Птичка-невеличка, скажи, как вон того холопа звать? Холоп Еропка! А ну-ка, птичка-невеличка, скажи, как меня, царя-батюшку, звать?
Попка, дурак. Да что вы уши развесили? Слушайте, что эта птичка наглая врет. Попка, дурак. Вон из дворца. Это ж надо меня, царя-батюшка. Нашел царь-батюшка. Что ты кричишь? Дай на место сяду, холоп. Нашел царь-батюшка, человека нужного нашел. Да. Живет на деревне мужик Емеля. Чего не пожелает, все сбудется. Да? Пожелает, чтоб царевна Несмеяна засмеялась. Она и засмеется. Не засмеюсь. Царевна Емеля все может. Пожелал, чтоб сани без лошади сами пошли, они и пошли. Да? Пожелал, чтоб сосна цветами алыми зацвела, она и зацвела. А я не засмеюсь. Ой. Вот так. А ты не врешь, холоп? Да сам царь-батюшка своими глазами все видел. А раз видел, что ж ты сюда его не вел? Ой, я его вел, царь-батюшка, а он идти не желает. Ага, идти не желает. А ну-ка, позвать воеводу. Воевода! Царь-батюшка зовет. Я изволю, царь-батюшка. Войск созвать. Раз. Пушки приготовить. Два. Копья наточить. Три. Взять Емельку мужика приступом. Четыре. Слушай, царь-батюшка. Войска, строй, два. Войска, вперед! Царь-батюшка приказал взять мужика Емелю приступом. Ура! Ура! А коль не возьмете мужика Емельку приступом, на кол посажу, повешу. Вот теперь ура. Войска, за мной, шагом, два. Мужик Емель живет. А зачем он тебе? Ему царь-батюшка приказал во дворец явиться. Да нет, он туда не пойдет. А ты почем знаешь, пойдет он или нет? А потому что я Емелька-то и есть. О, а чего ж ты, Емель, упираешься? Царского приказ не слушаешься. Царь-батюшка на троне сидит, мужик Емелька на печи лежит, каждому свое. Правда, мам? Да-да-да. Ну, Емеля, добром не пойдешь, вот тебе войск царское покажет. А зачем она покажет?
Ежели царь-батюшке я понадобился, то пусть он сам ко мне идет, а мне-то он без надобности. Ну, Емеля, я тебя предупреждал. Васька! Встать на два! Ну и войско. Васька, встать как мог! Мальчика, может их проучить? Хорошо. Васька! А ну взять мужика и мерь приступом! Ура! Ура! По щучьему велению, по моему прошению. А ну, пляши и смейся, войско царское. Да-да-да-да. Ну как? Ну, спасибо тебе, Емеля. Развеселил, потешил. Послушай, Емеля, как бы твою гармошку царевна Несмеяна услышала, она бы в раз плакать перестала. А чего она плачет? Небось, сыта, одета, обута. Кто ее знает, что она плачет? Это их дело царское. Пошел бы во дворец, а, Емель? Развеселил бы царевну. Царь-батюшка тебе ее в жены отдаст. Да не нужна мне жена плакса. Мне жена нужна веселая, работящая, правда, матушка? Работящий, да. Емеля, коль ты с нами не пойдешь, царь-батюшка нас казнить велит. Казнить? Смилуйся, Емеля, пойдем с нами. Емелюшка, сходи, не гневи царя-батюшку, сходи. Ну, коль так, я согласен. Вот только жалко мне с печкой расставаться. Разве взять ее с собой, а? Да возьми, что хочешь, Емеля, только пойдем с нами, а? Пойдем с нами. Хорошо. По щучьему велению, по моему прошению. А ну-ка, печь, явись-ка сюда сама. Емелюшка, возвращайся целый невредим. Не бойся за меня, матушка, все будет хорошо. Емелюшка. А ну-ка, петь, по щучьему велению, по моему прошению. Ступай-ка во дворец, разойдись, войско царское. Возвращайся, Емелюшка. Я скоро вернусь, матушка, не волнуйся. Царская за Емелька послал, а его доселе нет, как нет. А ты все ревел. Да перестань, без тебя тошно. Неужто Емелька все мое царское войско перебил? Изничтожил? Царь-батюшка! Царь-батюшка! Ой, царь-батюшка! Емеля!
я попал? Интересно. Ой, здрасте, что ли? Здрасте, здрасте. Здрасте, Так здрасте. ты, Емелька, и есть? Так, кто это? Это я. Да, я Емелька. А ты кто будешь? А? Я? Царь? Не видишь? Корона. Корона? А я думал, ворона? А ты что такой маленький да плюгавенький? Небось, такого царя пальцем ткнешь, он и рассыпется. А ты чего ревешь? А ну цыть! Не скули, царевна! Хотя на такого царя-батюшку глянешь, поневоле соскулишь. Да как ты смеешь такие слова царю говорить? Я тебя на кол посажу. Повешу. Ай, ну куда я попал? Ну и компания. Ну и нечего тебе тут засиживаться. Или вон, смешить царевну смеяну. А я не желаю. Да? А я не засмеюсь. А я... Понял? Чё? Как ты сказала, царевна, не засмеешься? Не засмеешься. Царевна, а чё ты плачешь, а? А? Скучно мне. Скучно? Вон чё. Ух ты, какая рыженькая. А чё ты не смеешься? Скучно, да? А коли я так скажу, по щучьему велению, по моему прошению, а ну пляши, царевна, да смейся, а? Царь-батюшка, ну все, теперь пирком-лотком, да и за свадебку. За какую такую свадебку? Да ты же сам сказывал, кто царевну Несмеяну рассмешит, потешит, за того ты ее замуж отдашь, царь-батюшка. Сказывал. Много чего я там сказывал. Я ведь думал, что ее рассмешит сын генеральский или принц заморский. А тут мужик. Эй, ты, мужик! Подожди, Ты что там расселся-то? Чего? Вон из дворца! Вон, А что я тебя пойду? Мне и тут хорошо, правда? А ежели пойду, то и царевну с собой прихвачу, а? Куда Емеля, туда и я. Ну, куда Емель, туда и я. Смотри, если будешь реветь, как белуга, я тебя не возьму в жены. Емеля, я больше плакать не буду. Не будешь? Нет. Ну ладно, иди, садись на печь. Погоди, дочка, погоди. Куда Емель, туда и ты. Да ты посмотри на него. Он же мужик, не мытый, не чесанный. Да-да-да-да. Даже в хором-то царский ступить не сможет. А я и сам. На что мне твои хоромы-то царские? Я сам с таким, как ты, да вот холопы твои, и жить не собираюсь, понятно? А где это ты с царевой дочкой-то жить собираешься? да. А жить мы будем Ответь. в лесу дремучем, Ой, в компании веселой. ой. Звери да я, в тишине да в радости. Понятно? Куда Емеля, туда и я. Иди, садись на печку, садись. Дочка, не пущу. Не пущу. Ох, и надоел ты мне, царь-батюшка. А что Ну-ка, ты ну-ка. стоишь? Лови меня, лови, попробуй, по щучьему велению, по моему Садись. прошению. А ну-ка, А как посох стоишь? царский, обломай бока царские. Ей!
печь, ступай в лес сама. Идем, слезай, Маша, слезай. Идем. Вот так. Сейчас. А ты, Печь, ступай и привези сюда матушку. Да скорее возвращайся. Вот так вот, Машенька. Да, приехал. Ты вот не один, а вот с невестой. Не бойся. Машенька, ну иди познакомься с моими лесными друзьями. Михаил Иванович Топтыгин. Маша. Очень приятно. Елизавета Патрикевна. Маша. Очень приятно. Косоглаз Длинноухович Сверкаль Пякин. Вот. Здравствуйте. Емелюшка! Матушка! А я-то думала, что царские слуги тебя убили. Да нет, матушка. Не убили. Это моя матушка. Матушка, да вот я вернулся, да не один, а вот с невестой. Раньше ее звали Несмеяна, а сейчас Маша, невеста наша. Маша, значит, да? Ну, давай, Машенька, поцелуемся. Давай. Ну что, зверятки, а давайте в лесу будем жить, а? И не будет у нас ни царя, ни бедных, ни богатых. Согласны? Согласны. Емеля, все бы хорошо, да только холодно здесь. Холодно. Но ничего, сейчас. По щучьему велению, по моему прошению, обернись, зима, летом красным. Слышишь, Машенька?